Вас покинут, как раз Захар как Виноградов. Мы находимся в связи с вот той идеей, которую часть уже высказал Ростислав. Мы хотим действительно создать некое сообщество экспертов, как заинтересованных в интеграционном процессе не просто между Россией и Украиной, а вообще на постсоветском пространстве. Пытаемся сейчас как раз вот обсуждать планы, возможности, Проведение так, такого э, крупного лицомного собрания возможно здесь, в Кальке. Вот. Мне бы хотелось сказать, конечно, э, на самом деле о том, о чем говорил Ростислав, о том, что очень интересно в докладе было изложено. Я, к сожалению, не готовился как второй выступающий, скорее как э, более отдаленный от доклада со своим выступлением. Но, тем не менее, я хочу высказать несколько своих соображений, с моей точки зрения, очень важно. Я проработал где-то 5-6 лет в Украине с 2006 года, и поэтому немного и немного, очень неплохо знаю эту ситуацию, которая здесь сложилась. И мне кажется, что вот Ростислав об этом начал говорить, что при, на первых этапах было все-таки неправильно организована дискуссия о вступлении или не вступлении в таможенный союз. Мы очень много времени потратили на то, что насколько экономически целесообразно для Украины вступление в таможенный союз или не Было по этому поводу массу, как говорится, копий сломано. Я сам был участником этих дискуссий, и мне кажется, это совершенно было все-таки неправильно и неверно, потому что, наверное, мы все понимаем, что не все экономически выгодные проекты целесообразны и наоборот, не экономически невыгодные, не целесообразные. Есть и такие, и такие. Что касается таможенного союза, мы все с вами прекрасно понимаем, что таможенный союз все-таки создается как некая ступенька к более серьезному, более широкому и более интегрированному союзу это Евразийскому союзу как крупному политическому объединению на территории бывшего Советского Союза. Это ни для кого не секрет, это всем понятно, это совершенно очевидно. К сожалению, дискуссия о том, нужен или не нужен этот политический союз, насколько он выгоден как политическое объединение, идет меньше, чем дискуссия о том, насколько экономически целесообразно или нецелесообразно вступать в таможенный союз. Хотя вот эта вторая часть, она, на мой взгляд, второстепенна. Мы понимаем, что как минимум три силы, хотя есть и четвертая, я о ней буквально два слова скажу тоже, как минимум три силы есть, которые так или иначе имеют свое представление о том, как существовать или не существовать этому союзу. Это прежде всего Запада США это Россия, это национальные интересы Украины, и это как мы, мы не можем этого скидывать э, со счетов, и об этом отчасти тоже Ростислав сказал. Есть еще, наверное, и личные интересы э, политической власти Украины, которые тоже каким-то образом могут либо совпадать, либо не совпадать с вот этими э, глобальными политическими интересами э, структур. Что, как относится к Западу? Вы прекрасно знаете э, из выступления Советника по национальной безопасности Соединенных Штатов, бывшего, правда, теперь уже Клинтон, который сказал, что ни в коем случае нельзя допустить э, воссоздание Советского Союза в любой форме. Это четко концентрированное отношение к новым каким-то соединениям и союзам на постсоветском пространстве Запада. Вы прекрасно знаете отношение к этому президента России Владимира Путина. Это другая политическая сила, которая заинтересована в создании какого то политического союза. Я просто напомню, поскольку не все обращали на это внимание, что начиная свою избирательную кампанию в 2011 году, самое первое предвыборное как бы заявление Владимир Владимирович сделал как раз о необходимости создания Евразийского союза на просторах нынешнего постсоветского пространства вместо СНГ. То есть это было первое и наиболее важное, как мне кажется, заявление российской власти. Что происходит сейчас в России в этом направлении? Мне кажется, что... Нынешняя ситуация внутри политическая в России как раз создала ту атмосферу, когда вот это вот первое предвыборное заявление Путина каким-то образом стало тормозиться. То есть, с моей точки зрения, российская власть недостаточно много времени, сил, энергии, средств уделяет для реализации этого важнейшего проекта. Почему? Ну, вы все знаете, что очень сложно сейчас внутриполитическая ситуация в России. Это раз. И второе – это все-таки издержки ручного управления такого огромного государства, которое мы имеем и видим. Я думаю, что это каким-то образом будет все равно разрешаться. Ну, а вот национальные интересы Украины, мне кажется, они как раз э, об этом очень. Э, отчасти уже сказал наш докладчик, и есть э, в самом докладе, который имеется у всех. Я думаю, что мы все прекрасно понимаем, что национальные интересы Украины, они, или почти все, наверное, это понимаем, как раз лежат в том русле, что вступление в такое крупное политическое объединение во многом могло бы изменить и внутреннюю, и внешнюю ситуацию для Украины. Ну, вот примерно то, что я хотел бы очень коротко сказать, и надеюсь, еще вы будете Владимир Захарович, я надеюсь, что у вас встреча ваша состоится не на российской границе. Так, господа, значит, у меня есть две... Да. Так, уважаемые коллеги, я прошу прощения, не, не назвали организатором этого нашего мероприятия. Это да, церковь, который руководит Вячеслав Владимирович, это Харьковский университет. И еще есть один организатор, это Харьковский издательство «Фолио», который представлен здесь директором Косовецкого. Александру Витальевичу, выпускнику ну, Абнайковского университета, кстати. Мы бы даже хотели его пригласить сюда, вот есть место для него пустое, чтобы он тоже подчеркивал роль издательства, которое мы с очень любим, и покупаем его книги тогда. С их присутствием мы здесь не Да, и Александр Витальевич просил ему как можно раньше дать слово, мы это учтем, просто Михаил Георгиевич Станчев должен убегать к студентам. Мы, конечно, уважаем Александра Витальевича, но студентов уважаем больше. Поэтому после Михаила Георгиевича, пожалуйста. Меня слышно без микрофона. Я в прошлой неделе участвовал в дискуссии по поводу э, Европейского Союза, евроинтеграции Украины в европейские структуры. Я, возможно, повторюсь, если есть коллеги, Вообще, а, предмет дискуссии как-то так фокусируется. Или Евросоюз, или Таможенный Союз, или Евросоюз, Еврозагенерация. Давайте так, европейские структуры. Мы колебаемся от одних структур европейских, восточных структур, до колебаний до Донецкой структуры. Значит, сегодня подобная модель управления а, позволяет нам сделать на следующий а, Личное мнение фокус дискуссии должен происходить не в плане Европа или Восток. Выбор должен быть не столько европейский или азиатские, сколько проукраинский. Пока наши правительства не будут иметь ответственную национальную политику по преобразованию экономических и политических структур самой чтобы соответствовать общепринятым международным нормам, как экономические политические критерии, которые выдвигаются, и все это общепринятые международные нормы. Пока мы сами себя не вытащим за живо, нас не спасет ни Запад, ни восток. И мы должны прекрасно понимать, как историк он говорит, и заодно повелось, ни Запад, ни восток никогда не были заинтересованы в сильной Украине. Как только в свое время появилось сказать, что с приходом Екатерины первое, что она сделала он совсем не ликвидировал казачество, потому что оно было, и как заморозок уже не было. И, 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 и Украина всегда географически находилась. Кстати, в национальной стратегии Болгарии написано, при всех евроинтеграционных измерениях Европы мы не уже забывали, что географический центр Европы находится в Украине. В этом будет обуславливаться интерес как Запада, так и Востока. Да, сегодня Украина в центр внимания и политически, прежде всего, этих двух деловольших составов. Есть интерес у людей и у других, но и те и другие заинтересованы не отдать Украину друг другу. Мы с 1991 -го года заявили о евроинтеграционных намерениях еще при Крамчуке, при Кучме немножко поменяли, а сейчас та же многовекторность сохраняется, но мы как бы и туда вроде как уже не хотим, но и в том же не в Союз. Вы не четко слышали политические заявления нашего вопроса, то есть мы, мы опять занимаем в эту позицию. Мы выжидаем, мы решили, это хорошо, но это говорит только о том, что мы должны сделать реальный преобразование себя. Я э, так получилось, что я в своей жизни работал на, на, на дипломатическом фронте, потом в бизнес структуре Давайте смотреть реально. Мы же не возражаем против интеграционных процессов. Да, с Россией и с Европой. Но есть общие известные экономические законы, по которым живет бизнес. И мы прежде всего идем в ту страну, где есть стабильность. Почему в той же Болгарии, как только она заявила о том, что реальная приватизация, а не раскрадывание вообще государственного имущества и так далее, и так далее. А, низкий налоговый процент, 10 процентов, сразу взлетел а, объем инвестиций. У нас, я а, работаю в городской области администрации, занимаюсь как раз проблемой внешней, коммерческой идеи, инвестиционной и так далее. есть всегда у нас руководит, вот мы мало привлекаем инвестиций. Но это же не зависит от нашей только авиационных способностей а зависит от реального уровня развития экономики и от юридической базы. Сегодня и Запад, и Восток будут смотреть на то, что они так... как Каково законодательство, насколько оно гарантирует интересы инвесторов, тех же бизнесменов, которые будут вкладывать а, свои деньги в бизнес. Очень легко, легко, торговать с политическими интересами, ни за что не отвечать. Но когда ты начинаешь вкладывать свои деньги, а что решает Украине сегодня подумать грамотно? и перестать вообще это дискутировать на тему этой газовой трубы. Чего мы ее так боимся? Но надо думать о других вещах. У нас достаточно ресурсов, чтобы подумать об этом теме источник. Вот господин Ищенко сказал, что столько этот шахт разорился, это меньше привлекательно 40%. А, то есть закрылись. Хорошо, что закрылись, Меньше шахтеров перестанет погибать. Давайте зададим вопрос. Хоть одна сегодня шахта соответствует мировым стандартам? Нет. А что мешает господину Ахметову это сделать? Так проще купить, конечно, труп болью и продавать игроков на него Вывезти Вывести огромные финансовые средства за рубеж нашими структурами. А ты не знаю, кто сказал. Говорит, вы же понимаете, чтобы понять политическую ситуацию в Украине, надо исходить не из-за всего, левая рука не знает, что делает право, а левая, что делает еще более левая. Потому что мы вы вывезли ресурсы за, за рубеж, а потом под видом иностранных инвестиций это... начинаем инвестировать и наши же собственные деньги. При этом готовят под себя законодательство. Я там наблюдал и как бывший депутат, и как административный госслужащий. У нас всегда, мы всегда боремся за привилегии в законодательстве но 3% инвесторов или свободные инвестиционные зоны. Почему этого нигде нет? деле? Да потому что, если посмотреть по нашему карту да, Конституционному совету, мы работали а, в этой структуре, там кроме наших никого нет. Потому что определенный период а, можно работать без налогов, каким-то образом это тоже элемент необходим, но не, не в этом спасении. Спасение только в том, что мы должны те деньги, которые фактически, к сожалению, вывезли, но по другой форме возвращать сюда, кроме того определенная а интеллектуальная часть нашего общества уже уехала в Европу возвращать ее. Почему сегодня ну, не а, Почему сегодня не помогает? Македония. Просит Грузию возврат их кадров, которые закончили европейские вузы, приезжать вуз, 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 и возглавлять государственный вплоть для министра. Дима, вошел, в час, в час, нет, час, я с ней А у нас чем старше, тем мудрее. Но это ни коим образом не изменяет модель Поэтому, лично мое мнение, конечно, я не против того, можно союза, как и не против его интеграционных процессов. Но, правильно коллега сказал, мы должны думать о общих тенденциях геоинтеграции. Сегодня географически. Они движутся от запада на восток в силу определенных условий. В силу судостей ресурсов, в средних там и так далее, в силу э, того, что рынки сбыта э, и людские трудовые ресурсы находятся на э, движении от запада на Восток. Но законы никто же не отменял бизнес. И к нам напрядут придут серьезные игроки мирового уровня только тогда, когда мы уверены, что у нас не только 4% соответствует. Хорошо, европейские или А хотя бы 98%. И то, что внутри общества зазревают эти причины, это неудивительно. Но это не решает политическую проблему, которая сегодня должна четко и ясно перед общим сказать, как мы дальше двигаться будем. Лично мое мнение, не надо дергаться ни на запад, ни на восток, а надо вообще-то воровать на профитажные средства, чтобы мы действительно, реально преобразовали те вещи, которые сегодня еще остаются в плане экономики и так далее. Пусть закрываются, давайте создавать новые, инвестировать реально в развитие производительности, а не в торговлю и услуги. И тогда э, и рабочие останутся, и интеллектуальный потенциал будет оставляться, потому что будет мотивация труда. И его сегодня нет. И независимо от того, куда мы сегодня пойдем. Конечно, Европа сегодня пока будет занимать большинство, Они уже боятся нас поднимать. Потому что они сами начали страдать. справляться. И проводить такой кусок, как Украина, приняв к себе, их бюджеты же нужно не перевалить. Таможенный союз перевалит. Но я сравниваю. Мы сейчас готовы зону свободных торговли с вот Европой. Дает возможность действительно реализовывать свои возможности без Что нам мешалось Россия делать? Я на уровне начальника управления и и по международным и делам Харьковского. По совету приграничных областей мы предлагали создание консорциума, лидер не, не даст мне собрать, мой коллега, по тракторостроению, по танкостроению, по авиационному строению, по атомной энергетике, Хоть один проект реализовался, нет! Да потому что Россия смотрела заткнуть нас, чтобы мы с нашими танками не вылезли на третьи рынки, с самолетами тоже. А кто выиграл? Мы боролись на одних и тех же рынках с Россией, а выигрывали посредники. Что мы это было? Надо было бороться. Да, не надо, а, так надо было бороться совместно. А мы убежали от этого. А сегодня, конечно, я понимаю, каждый имеет свои интересы. Мы должны защищать свои, Россию неполадь, Света, и полгода. Извините, Людей много. Если у тебя Спасибо. Я, я, э можно э я немного прочитаю, что это страшное пламя на выступление? Это не зевал. обычно. Что... А не Они что вы сказали, как-то резюмируя одним словом. Это благие пожелания. <свят> потому что это плохие пожелания. Да. А мы хотим какие-то рецепты, какие-то перспективы, какие-то аналитические mm. выводы. Ну, mm. да. mm. не так да, вот. Все плохо, и надо чтобы все было хорошо. Но это же <связано> тоже не, не нормально нормальный <связано> <использовали. связано> Все, все <связано> плохо, а надо чтобы все было хорошо. <связано> ну, вот так и что. <связано> и что? А, а, то есть мы еще -то. то есть еще -то. Спасибо. Да, я прошу прощения, тут два вопроса поступило. Значит, я бы их вообще-то мог бы наконец отнести, но э, просто первый из них, он, э, укладывается в определенный комментарий к выступлению Михаила Георгиевича. вопрос звучит так. Экономические последствия для России от неприсоединения Украины к таможенному союзу. я думаю, что в значительной степени позитивные. Понятно, что долгосрочно негативный, потому что это огромный и рынок, хотя тут уже экономически практически не стоит интегрироваться, но еще что-то можно восстановить, еще какие-то предприятия не надо создавать на своей территории, можно здесь заставить работать. Но есть простой пример. Вот Галича, я был на Свободе Слова на ICT, и там выступал Петр Алексеевич Порошенко, известный украинский... Как промышленник, инвестор и так далее. Вначале он похвастался, он сказал, я создал 30 тысяч рабочих мест. А потом добавил, но ну, эти рабочие места я создавал в России, в Швейцарии, еще где-то, но ну, не где на Украине. И э, это правда. Я думаю, Александр Витальевич не даст собрать, если вы зайдете в администрацию президента Российской Федерации, то на столах будет стоять минеральная вода российского производства и конфеты Рошетт. Но это конфеты Рошен, которые везут туда не с Украины. Это конфеты тоже российского производства, предприятия. предприятие это открытый Петром Алексеевичем Порошенко в России. А почему Петр Алексеевич открыл предприятие в России? А потому что, как он сказал, инвестиционный фильм получше. вот тем один из примеров. Более того, понятно, что рассматривает Украину либо как потенциального союзника, либо как потенциального конкурента, оппонента и так далее. Значительная часть украинской тяжелой промышленности, которая еще где-то там сохраняется, это либо военная промышленность, либо промышленность двойного назначения. И не может сверхдержава базировать комплектацию своих вооруженных сил на предприятиях ненадежного союзника или вообще оппонента. Это нонсенс. Соответственно, вот господин Бакуслаев сейчас решает вопрос, строить ли завод по производству вертолетных двигателей на территории Российской Федерации, потому что в Запорожье ничего покупать не будут. Или Россия раньше свой завод, свое производство освоит вертолетных двигателей уже без господина Бакуслаева. И так по другим показателям. То есть э, с, теми, с теми же самыми самолетами Ан-70. Украина очень долго стремилась производить их совместно с Европейским Союзом. Европейский Союз, тем не менее, сделал выбор в пользу Аэробуса, и это понятно. Если есть своя фирма, то надо поддерживать ее. Зачем же покупать украинские самолеты? Украина очень долго вела переговоры с Россией о том, что мы будем совместно их производить, но все время неудачно. И в конце концов Россия сделала четкий выбор в пользу своего авиастроения. Сейчас вместо Ан-70 она закупает модернизированные ИЛ-96, там что-то собирается производить в качестве военных транспортников. И так далее, и так далее, и так далее. По, э -э Возьмите украинское ракетостроение. Южмаш тоже сейчас собирается производить трактора. Неизвестно кому продавать будет. Почему не ракеты? Это потому что Россия ставит на вооружение ракеты собственного производства. Она не может содержать ракетно-ядерные силы, которые будут комплектоваться. Э, à, продукции, произведенной на территории Украины. Либо Украина будет союзником будет в таможенном Союзе, либо это здесь закупаться не будет. И значит, этот завод тоже работать не будет. И значит, высокие технологии погибнут. Как вы думаете, что закрылась только одна ленинская кузница? Скажите, пожалуйста, сколько военных кораблей построили Николаевские верфи? Правильно. И не будут строить, потому что Россия не будет строить военные корабли на территории несоюзного государства. Это, это э, азы стратегии. Ну посмотрите, всем же памятен голубленский конфликт, когда аргентинская авиация успешно сдерживала наступление британского флота ровным счетом до тех пор, пока не закончились ракеты «Экзосет». А французы не поставили новую партию ракет, потому что они были союзниками англичан. И Аргентина проиграла войну. Вот последствия этого для России. Ну и для Украины тоже. От не Украины в ТС. Сейчас я тогда предоставлю слово Александру Александровичу